Всем привет, Денис Парс. Наличие вот такой вот двигатель. Это Porsche Macan Turbo 3.6, 2015 год. Мотор в отличном состоянии. Никто в него не лазил. То есть это вот машина пришла с США в разбор. И вот как пришла, готовили двигатель. И вот так он и продается. Навесной, естественно, все это отдельно. Вот. Эндоскопию также можно заказать. Не забывайте подписываться. Обращайтесь, чтобы получить хороший товар без всяких приколов.